Так, давайте мы вам покажем, что мы будем сегодня кушать. Смотрите, какой у меня вкусняшки. Но самое главное, знаете что? Самое главное это то, что у нас есть подарочек для Юлечки. И сейчас вы увидите, Иди. что я ей приготовил. Что? Мне Сейчас. прям уже интересно. Что? Любима, это тебе. Класс. А ну-ка. Блин. Охренеть. Я в шоке просто. Я просто в шоке. Зай, тобі не жалко було? Нет. Та лучше б дав мені би налічними. Та ну ти що? Ви, правда, ходить і бояться, щоб мене його не стирили.